Раскраска у тебя классная. Как тебя зовут? Кирилл. А посмотри вон туда, Кирилл. Вон туда, туда посмотри, пожалуйста. Передай привет. Привет, Кирилл. Передай привет. Мам, я Кирилл. Секунду. Три слова ребятам, ну пожалуйста. Самое главное, чтобы войны. спасибо вам большое. Привет из Одессы. Ребенок скуп. Тримайтесь на нем, хлопцы. Слава Украине. Скажите пару слов мальчикам нашим. Говорится. Ребята, держитесь, мы с вами помогаем чем можем тоже. Удачи вам. Спасибо. Живы, Скажите спасибо. ребятам ребята, скорее домой возвращайтесь с победой. Спасибо вам большое. Скажите пару слов ребятам нашим. Александр Никитович, большой привет, ребята. Возвращайтесь с победой, с перемогой. Спасибо кубицей. вам. Спасибо да, ребята? Ну, как говорится, хай вам смакуя. Mm -hmm. Спасибо, зовут Юля. Скажи мальчикам нашим пару слов. Всем перемог и Скажите пожелания. Спасибо. Удачи, всего самого мягкого. Пусть здоровья будут. Спасибо большое. Мы здесь, помогаем здесь. Спасибо огромное, что они там. У меня там брат с первых дней. Вот. Ну, держитесь. Мы пом помогаем тут. Так что что могу сказать, удачи. Спасибо, что мы с победой, удачи, Спасибо вам наши защитники, возвращайтесь живыми, самое главное, здоровыми и с победой. Счастья вам, удачи там. Спасибо. Нас кто-то за нашу страну борется и мою. Мы будем поддерживать как можем. Спасибо большое. Скажи солнышко солдатам что-то. Скажи дяде что-то. Скажи. нарисуй. <с advices oczywiście> <các> спасибо, что за меня борются, да? За нашу страну. Как вас зовут? Передайте нашим бойцам что-то. Они там Говорите. Дякую вам за то, что вы есть у нас, за то, что вы в нас такие хоробли. Щиро вам дячні. Велике вам спасибо. Спасибо. Меня зовут Катя, ребята. Обязательно возвращайтесь в живые. Я не могу. Оксана. Скажите что-то нашим ребятам, чтобы они все вернулись живые, здоровые к своим семьям, чтобы чтобы быстрее это все закончилось. Спасибо. Спасибо. Скажите. Говорите. Это... Они очень ждут, они очень хотят, чтобы вы им сказали. Ребята, будьте живые. Спасибо. Будьте здоровы, удачи, бог вас хранил. Спасибо, Спасибо за большое. Все. Спасибо, Спасибо вам. Передаю вам привет, ребята. Пожалуйста, возвращайтесь с победы. Спасибо, спасибо. Девушка, передайте ребятам два слова. Ой, я сейчас расплачусь, не спасибо. А еще скажешь что-то? Это для солдатиков наших. Чтобы они победили, да? Чтобы они победили. Добрый день, мужики. Мы за вас молимся, держимся. И знаете, что у вас есть всегда поддержка. Я бывший участник боевых действий в Афганистане. Я знаю, что такое где-то недоедать, недосыпать. Но мы в вас верим. Наши тоже родители верят. Ждем вас всех живых, здоровых. Приезжайте. Спасибо. Молодцы, спасибо. Очень как э, вам сказать. гордимся, что, родимся, что, есть, что есть такие люди, которые могут защитить нашу Украину. Спасибо. Спасибо. Берта, на камеру. с живыми. Берегите себя. Мы вас ждем. дорогие воины, бойцы зоны АТО. Я хочу вас поблагодарить за то, что вы охраняете нашу державу от наших совместных врагов. Я хочу вам пожелать стойкости, побольше, ну не то чтобы больше, как ну удачи, храбрости так как именно благодаря этим тремя компонентам вы можете выжить. Хочу вас поблагодарить еще раз. Огромное спасибо сказать за то, что вы защищаете нашу территорию. И мы, я считаю, что вы должны вернуться ну, как к своим близким как можно быстрее, потому что они за вами соскучились. Мы еще раз огромное вам спасибо. До свидания. Как зовут вы? Меня зовут Николай Враз. Спасибо большое.